за счет чего выиграли? Не, не получилось сегодня много. Можно характеризовать так, словосочетание молодость, глупость. Значит, плюс к этому всему мы выпали немножко из игрового ритма. Мы три недели не играли. В связи с тем, что троих ребят 6 -го года, -6 года забирали в сборную на ежегодный хочу сказать одно. Значит, я благодарен пацанам, что все равно, как бы там ни было, они сделали сегодня много ошибок, ну, и много они сделали в плане работы над собой, в том, что они собрались во второй половине, команды какие задачи на сезон стоять? То есть выиграть полностью лигу или просто подготовить игроков? Задачи всегда самые максимальные. Мне тяжело сказать насчет полностью лигу, потому что половину команд сейчас в лиге мы практически не знаем. Ну, знаем поверхность команды возможно высшей лиги. Дублеры, которые в прошлом году были, это сейчас хорошие команды Донецкая, Дмитропетровская, бесспорно. С ними у нас будет... Понимаю. Конкуренция за попадание в восьмерку. По задачам я считаю, что для начала нужно прорваться в восьмерку. Это будет непросто. В этом году. Ну и тренерский состав «Курса» рассказал, что вот они сегодня проиграли за счет ошибок команды. Вот как оценить действия соперника своего? Тяжело пусть это оценивают сами тренера. Я не привык оценивать другие ошибки. ошибки другие. Спасибо большое.